победа в Сталинградской битве, курган, скульптура, матери, отчизны, тишина. И как в немом, в черно-белом старом фильме, печален шаг потомков, сердце и душа. Здесь не чеканит шаг, здесь все открыто. Идут и ветераны, деды и отцы, и преклоняются к фамилиям убитых. За жизнь, что после, матери сыны. Звенят медали, алые гвоздики, на мрамор памяти от всех живых. И русское извечное простите, на склоне в храме всех святых. Минута длится, в слезы верить, и жизнь, как покаяние, длинна. А подвиг ваш, конечно, не измерить, все потому что Родина одна. В свой срок не поздно и не рано придет зима, замрет земля. И ты к моему кургану придешь 2 февраля. И там, у той заиндевелой, у той священной высоты, ты на крыло метели белой положишь красные цветы. И словно в первый раз заметишь, каким он был, их ратный путь. Февраль-февраль, солдатский месяц, пурга в лицо, снега по грудь. 100 зим пройдет и 100 метелиц, а мы пред ними все в долгу. Февраль-февраль, солдатский месяц, горят гвоздики на снегу. Клубились яростно метели по Сталинградской по земле, дымились потные шинели, и шли солдаты по зале, и танк в сугробе, как в болоте, и бьют снаряды по броне. Снежинки таяли в полете, как ветки с листьями в огне, и падал в битве человек в горячий снег, в кровавый снег. Смертельной битвы этой ветер, как бы расплавленный металл, и жег и плавил все на свете, что же снег горячим стал. За чертой последней страшной случалось танк и человек. Встречались схватки рукопашной, и превращался в пепел снег. Хватал руками человек горячий снег, кровавый снег. Цветами стали по весне, большие годы пролетели, а я все сердцем на войне, где отпевали нас метели, где в землю многие легли, а дома мамы посидели, у дома вишни зацвели, а у меня глаза навек горячий снег, кровавый снег.